Ветер может порадовать теплым дуновением, а может разрушить все на своем пути. Но вот порыв февральского ветра в середине месяца помог каменцам расширить круг любителей солдатской песни, поспособствовал сохранению памяти о россиянах, исполнявших служебный долг за пределами Отечества. Никакой фантастики. «Февральский ветер» – это название областного смотра конкурса военно-патриотической песни. Районный этап конкурса, приуроченный к 79-летию Победы, прошел в районном доме культуры. По Берлинской мостовой кони шли на водопочки, потряхивая гривой кони датчики. Распевает верховой, ребята нефтерной, нам поить коней казачек из чужой реки. Казаки, казаки, едут по Берлину наши казаки. Мама потеряла сына на войне. Больно, больно, это больно едине. Стая сиротливых журавлей, летая над дома, собирает души сыновей. И пусть года летят, а матери не спят, у Бога просят мира на коленях. Сердца у них болят, с Всевышним говорят, и видят сыновей в своих видениях. Солисты, дуэты, трио, ансамбли. Возраст исполнителей от 5 до 22 лет и старше. На посту стоит солдат, защищает всех ребят, защищает всю страну, пусть всегда везет ему. Победная весна 45-го, крылась вместе с солдатами, и марши чудес прятали. Победной весной 45-го, победной весной 45-го. Исполнять под собственный аккомпанемент акапелла или воспользоваться фонограммой -1 участники решали сами. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Оценивая выступления, жюри учитывало уровень исполнительского мастерства, оригинальность репертуара, костюмов, реквизита. Спецэффекты во внимание не принимались, а вот тематика исполнения песен военно-патриотической направленности были обязательным условием. Дипломы ждали всех участников конкурса, правда электронные.